tu mal so. Als эти ворвались, аль ястребы не злы, и с лету птицы не сбивают. Возьми моих! Все пленником себя ты здесь считаешь, но разве ты живешь как пленник, а не гость мой? Ты ранен в битве при Каяле и взят с дружиной в плен. Мне отдана по руки, а у меня ты гость. Тебе почет у нас, как хану, все мое твоим услугам. Сын с тобой, дружина тоже, ты как хазе живешь, идешь ты так, как я. Разве пленники так живут? Так ли? О, нет, нет, друг, нет, князь, ты здесь не пленник мой, ты ведь гость у меня, дорогой. Знай, друг, верь мне, ты, князь, мне полюбился. Отвагу твою, то за удаль в бою, я уважаю тебя, князь, ты люб мне был всегда, знай, да я не враг тебе здесь, а хозяин я твой. Ты мне кость дорогой, так поведай же мне, чем же худо тебе, ты скажи мне. Хочешь, возьми коня любого, возьми любой шатер, возьми булат заветный, меч дедов, немало вражьей крови. Мечом я этим пролил не раз боя кровавых. Ужас смерти подвластно, все красою для всех был давно. Я храбр, я смел, страха я не знаю, все боятся меня. Трепещет кругом, но ты меня не боялся, пощады не просил, князь.
нас. Пахня врагом и твоим, а союзником верным, а другом надежным, а братом твоим не хотела забыть. Хочешь ты, плешь ты пленницу, с моря дальнего чагу невольницу, из-за Каспия, если хочешь, скажи только слово мне, я тебе подарю. У меня есть красавицы чудные, косы, как змеи, на плечи спускаются, очи черные влагой подернуты, нежно и страстно глядят из-под темных бровей. Что ж молчишь ты, если хочешь любою из них быть?